Це ми їдемо по Ніжину, така у нас погода зараз. Ми пливемо, у нас була Жигулі, а тепер лодка Жигулі. Ми пливемо. Да, ми пливемо на машині. Ось така у нас на даний момент ситуація сложилась. Щось і людей не видно в городі. Щось зарядки не буде. Що я боюся? Це я боюся. Таке треба ще побачити. О, диви, дорога просто вода. Вот это удивляйся. Такі тучі у нас брызги. Это надо было все снимать. Девушка, иди домой. О, молодец. Вот так помыты нам машины. Я с автомата сейчас буду стрелять. Сюда! Все, дождь закончился, осталось только дворником работать. Вот это фонтан. Надо потихоньку ехать, потому что такое все поймаю. Создают дерева, да? Какие-то тормоза стали, непонятно.